Добрый вечер, мои дорогие. Что-то гудит. Не знаю, честно говоря, что. Или отбой, или тревога. 7:30 вечера. Мы с Максиком, как всегда, на прогулке. Плохо видно. Он с детками гуляет. И, наверное, отбой. Уж тревога была до этого. Отбой — это хорошо. Сколько людей с собачками гуляют. И мы с Максиком на прогулке. Я не знаю, сейчас собак больше, чем детей. Не, но он и с детьми гуляет. Коляска. И, кстати, это тревога или отбой, или это вообще никакого значения не имеет. Разве что для моей жены она читает. Ты что, сейчас тревога. Летит. Куда ты пойдешь? Это никто не читает в Харькове. Тревога. Не тревога. Что летит? Не, ну, некоторые читают, конечно. Вот. Есть примеры. На спортивной площадке люди бегают, спортом занимаются, даже на турничках. Не знаю, как видно будет. Жизнь продолжается, несмотря ни на что, в Харькове. Как прошел день? Воскресенье. Прошел, к сожалению. Жаль. Не, ну, будет и следующие выходные. Завтра будет понедельник. Читал комментарии бегло. Там пишет: смотрю вас и ладно, еще там харьковского блогера говорит: у него все плохо, а у вас всегда все хорошо. Не, у меня не всегда все хорошо. У меня дневник, который я веду, в принципе, для себя и для одного подписчика. Старые подписчики знают для кого. Поэтому говорит, верить никому нельзя, как Кадишка Мюллер говорил. Мне можно. Но иной раз даже сам себе врешь. Стараюсь, конечно, доносить правду. Ладно. А может и правда все хорошо. Ощущения разные у разных людей. Кому-то то, что да. А немцу смерть. Ладно. Все, всем тихого вечера. Воскресного. Спокойной ночи. Всем мира, добра, удачи. Всем спасибо, всем пока. И будем жить, ребятушки, по-любому, несмотря ни на что. Все, пока, мои дорогие.